начинать что-нибудь говорить. И снова мы тут. И снова с нашей любимой ласточкой. Давно не видели Костика. Давно не слышали Костика. Так что же нас сегодня ожидает? Ожидает жопа. Ты как еще не давал рекламу этому чудесному аппарату? Говно. Да? Крутит вроде хорошо. Угу. Если ослабить. С таким же успехом может крутить и шуруповерт. Не, ну этот быстренько так жух и готово. Номера. Мне кажется, уже номера у машины этой давно на каком-нибудь видео были. Слушай, ты реже появляешься, чем машина в кадре раз в 100. Уже бы завоевали бы приз зрительских симпатий. Да, у нас вот студийное освещение появилось. Вот, пожалуйста. Где это? Профи. Я сначала думал, что это звук этой открытой двери, там пим-бим, пим-бим. Здесь Дуняша снимала камеры на даче. То небо, то землю. А это я помню, как я салют снимал. Тоже у тебя на камеру. Салют где-то там, камера там. Короче, проблема с плавающими воротами не ушла. Но пока не точно. Блин, уже же пришла весна. Да. И опять в грязи ковыряться. Ну. Я, кстати, на прошлых выходных такой, ну вообще не... Ладно, в чем проблема? Короче, в связи с тем, что здесь усовершенствованный... О, теперь видно, кстати, что он прям так хорошо светит. Вот этот усовершенствованный стабилизатор, у него сорвало резинки, вот эти. Сейчас мы снимем, все покажем. Из-за этого он просто сейчас берет и стучит под... Это у тебя, кстати, новый стабилизатор какой-то? В смысле новый? Ну, он прям так выглядит хорошо. Это не новый, это старый, Да. с машины с завода вышел. И вообще он когда ходит, он вот этой частью, потому что с резинок слетел, сейчас задевает вот по этому болту, по подрамнику. Из-за этого стуки. Поэтому мы сейчас будем менять на немодифицированный подрамник. И это есть проблема. И как вот туда выкорчевывать-то? Как, вот, ты сейчас откручиваешь вот эти болты. Раз. И он два. Я пока отстегиваю тяги. И с этой стороны. Ну, я хер знает, как их крутить оттуда. Сейчас тебе покажу. Как легко, с песней. Вот так вот берешь ключ и крутишь. Обычно это так должно происходить. Я на прошлых выходных, блин, в Валдае до половины 12-го около гаража с тачкой провозился. Пойдем, покажу с той стороны, раз так боишься. Ну. Со студийным цветом, как ты говоришь. Берем и своеобразный. Да. Ну и как-то, блядь. О, даже легко идет. Да? Ничего себе. Да. Блин, классно, когда легко идет. Вот и все. А ты боялась. Первый. Там вот. Ёб твою мать. Студийный свет, блядь.
Вот здесь головкой. Сейчас все это сделаю, покажу. Чисто гипотетически. Влезет туда. Ага. Сейчас все сделаем. Это у тебя подрамник так откручивается, да? Зачем подрамник? Или что ты откручиваешь таким макаром, я чуть не пойму. Стабилизатор. Зачем подрамник? Дядя. Не, все конструкции до конца еще не представляю. Конечно. Блин, вот этот водопад теперь. Угу. Вот и все. Ну что, он кайфово, смотри как. Вот вопрос ко второму подползти возможно, нет? Сейчас даже подсветим, может как-нибудь. Опа! О, вон он. Блин. Ну да, надо освобождать сначала стойки. Так, ну давай, поможешь. В принципе, сейчас все понятно. Так, ну что, друзья, первая патроновская стойка. А нет, это не патроновская. Это Патроновская? Нет? нет. Мне что-то патроны стрёмно покупать на самом деле. Говно вообще. Живая стойка. А вот это вот Майлз я вообще поменял Ну. недели 2 назад. Ну, может, месяц. Уже все, уже стук появился. То есть уже Угу. Да, слышно. что слышно, не знаю, конечно. Так, ну что. И вот, внимание, что происходит. Вот смотрите. И вот этот стабилизатор у нас вот. Хлоп. О, нормально. Ну-ка, дай-ка. Как бы вот он сейчас вообще вот так вот там вот стоял. И вот это вот стуки вот. Угу. И его сейчас достанем, и там будет видно, какая вмятина или... Да там не Краска. вмятина. Там нет вмятины. Ну, краска ободранная, наверное. Что-то он не откручивается, вот это мне уже не нравится. Так, а где ключ? На 13. Ну, по идее, а может там что-нибудь поддомкратить надо? Хорошему. Сначала надо понять, почему он решил у нас
идет он. Закусывает. Да. Возможно, здесь грязи набралось. Какой-нибудь выдыхай. Шикнуть. Здесь сейчас болт вроде толстый, проблем возникнуть с ним. Определенных не должно. Поэтому Крутится. ну, это я и знаю. И тут все, что только можно, мне помогает, в лицо летает. Лето, блядь. Запомните предмайскую погоду именно такой в Питере. Блин, в Москве главное, все в порядке. Да? Что там? Сколько? Солнце светит. Да, И жара. снега нет. А у нас тут, блин, какой-то трешняк. Так, осталось 2. Угу. Не залезешь, там, смотри, мешает. Вон. А с той стороны ж вроде подлазили. Тут домкрата не, ну это нету. Да не, ключом forever. Можно, конечно, шрус убрать. Но... Если сейчас еще болт упрется в шрус. Кстати, а он скорее всего упрется. Не каркай, дядя. Да не, просто там видно, что расстояние маленькие. Блин, у них нет тут ключа с трещоткой. Да. Вот эту историю крутить так. Во, у тебя сбоку, а у меня их сверху надо крутить. И надо как-то сверху обычно залазить через Кого капот. сверху? Ну вот эти вот скобы, ну на моей тачке. То есть они у тебя вот болты сбоку заходят, вот, а у меня вот эта вот скоба крепящая, она как будто бы сверху закручивается, ставится. Это же божественный вак. Ага. Как идет, могли наварить вот эти резинки на стабилизаторы, блин. Угу. Причем в версиях стабилизатора я сейчас покажу, где ограничители стоят. Угу. Их убрали, потому что они на 20 тысяч на новых автомобилях скрипели. Угу. Они их модифицировали. Теперь эти модификации либо ты покупаешь волшебный новый стабилизатор, он сейчас стоит 15. Круто. Да. Пятнашка. Либо охотишься за бэушным старого образца. Ну в принципе здесь ему даже не обязательно выходить. Так снять можно, да? Ну отлично. Пока ничего отличного. Так, а дальше как эту кочергу? Тащи свет туда. Кочергу это оттуда вытаскивать. Это вот очень интересно. Опа! Так, а здесь может мы все-таки как залезем модифицированным способом. Все-таки хотелось бы.
Ну там смогли, наверное, и тут тоже как-то получится. Нет. Не? Нет. Сука. Да. Блин. Здесь, кстати, если что, можно маленькой трещоткой, наверное, подлезть, да? На 13. Гипотетически. Ну хоть таким прочим. Блин, конечно, ну, вообще там прокручивается не просто касаться. Как мы его вытаскивать будем? Я вот... У меня тоже очень интересно. Ты вообще-то интересовался этим вопросом? Как вытаскивать такие штуки? Ты знаешь, я сначала делаю, а потом читаю инструкцию. Мне кажется, его придется крутить, вертеть. Ну там, по часовой стрелке, против часовой стрелки. Вообще плевать. Сейчас первое это открутить волшебные болты. Ух. Потом будем думать. Вот это. О, давай. Я уже устал, Оля. Вот так мышцы прокачиваются, знаешь, вообще. Угу. Все дельтовидно такое. О! Блин. И вот на самом финише, как обычно, силы заканчиваются. А второй мы тут выкрутили или нет? Да, все уже. Это последний? Классно, сейчас будет тоже интересно. Существенно интересно, согласен. Вот уже существенно интересно. Ты когда, блин, падал там закончишься крутиться? Что на каком-то конце, блин, и... Все крутишь и никак не докрутишь. Да, а вот теперь у нас сложность возникнет. Как, блядь, эту конструкцию... Что там? Я не знаю. Вытащить? Ну там уже все отсоединено. Не, ну фактически этот его можно болгаркой срезать, а ну вот как поставить. Ну да. Да и болгаркой тоже как туда подлезать. Для меня- Болгаркой в легкую. Да? Ну конечно. То есть Здесь там... вот взял чпок и все. Ну, это как всегда, в книжке легко, а на самом деле не особо. На самом деле куча вопросов возникает. Вот сейчас вообще куча вопросов. Типа, а что дальше? Может... не. Так, Какие у тебя есть варианты? ну это попробовать ее, провернуть вот против часовой, а у тебя получается по часовой стрелке. И как-нибудь на себя попробовать вот тащить. Хера, здесь Не? рейка мешает. Рейка. Ты Рейка. понимаешь, что должен быть какой-то ход, а в какую сторону его можно вытащить?
А, ну и потом, да, слушай, потом она тоже не проедет. Да-да-да-да. Угу. А вот здесь такая табличка Executive Producer, бля. Он-то сидит в подрамнике, и как ты все вытащишь? В эту сторону он у тебя никак не выйдет. Рычаги, если снимем, идея бестолковая. И вот тут-то, блин, прилип. Да, слушай, вы туда. То есть тут, получается, не знаю, подрамник, что ли, откручивать? Или что? М-м-м-м-м-м. А новый? Может, Все, блядь. его как-нибудь, не знаю, туда, ну, то есть вот этой вот штангой, вот этой, не получится. Толку? Я думал вот так вот его, потом туда просунуть, опять повернуть вот этим крюком как-нибудь кверху и вот так вот, Нам типа, нужно точки освободить, понимаешь? А чтобы точки освободить, у нас одна история. Либо опрокидывать его назад, а назад мы его не сможем опрокинуть, потому что у нас стоит рейка. угу. Либо сюда. Для этого нам нужно, короче, блин, прилип. Ну все, стопэ, давай думать. Давай-ка, Google в помощь. Комментирую происходящее. Ну чё, начинаем сдергивать подрамник. Мы даже не знаем, Над- даст нам что-то или нет. А нужно ли это делать или нет, но занятие весьма интересное. Слушай, оно, если выкрутить, оно не ёбнется все это вниз? М? Вся эта конструкция. Ну, не знаю. Либо, может, он это просто провиснет. Он возьмет, провиснет и Что это было? лед улетел. Слава богу, не металл. Угу. О, Ну, идея какая? Сдергиваем подрамник. И пытаемся как-то все это дело. втиснуть. Как бы еще шруссы не пришлось рассоединять. О. Чисто гипотетически. Может, не придется это делать. Блять, вот немцы, пидоры, это ж надо, сделали такой подгон. Говорят, окей, мы сделаем конструкцию, и вы тогда будете менять не резинки, а стабилизатор. Да, здесь надо Что надо? подстраховаться. Да. Придется новый рапид покупать.
Ну, он, по-моему, давно этого просит. Купите вместо меня что-нибудь другое. Ну да, что-то чувак такой уже интенсивный и импульсивный, который доказывает, что... Вот Господи. что там крутишь такое интересное, слушай. А, понятно. Мне непонятно, непонятно. Не, я ж никогда не видел, как подрамники скидывают, я только слышал. Поверь мне, я тоже. Сейчас это делается методом логических умозаключений. Да, и интернет не ловит, мы беспомощны. Блять. Как говорят, приехал интернет делать или работать? Ты подскажи лучше, блин. Потому что здесь... Вроде открутили, а ничего не отваливается, не выпадает. Двигатель же на двух точках крепится, на двух ланжиках, слева-справа. Да. Ты не должен же выпасть. Да не должен. Ну, у меня, по крайней мере, не выпадает так. Тигран, а есть стойка по подрамник-то поставить? А то вы сейчас... Есть. А? Две есть, у тебя рядом машина. А вот один здесь. Беру. Мне не хочется это делать, но без вариантов. Интересно. Не открыват. Не открыт, не открыт. Сбер либо Тинькофф. Классная стойка. А где педаль там, не знаю. Ну, чтобы высоту регулировать. Какая педаль? Вот педаль. А, О, ну да. Ну, это просто рухнет потом на стойку и все поймает. Стойка поймает. с высотой проблема, это факт. И это сейчас в колхозе деревяшки всякие там подставлять. Короче, я думал, что это будет быстро. Ну да, ну как всегда из-за таких вот мелочей, что тут что-то надо делать, там доделать, тут найти. И в итоге получается, что тратится уйма времени. Не, ну как бы подрамник-то снять это история. Ну все. Стойки будут ловить. Там. Болтика здесь нет. Ну болт вон у тебя там куча, откручивал, их поставь. Бля. Да, подстава. Стойки-то разные. Болт какой-то нужен. Константин, помогите найти болт. Ну сейчас, погоди, мне тут надо смс-ку написать. Ну не смс-ку, денежку скинуть. Давай пока выключу. У нас тут пока вообще непонятно что. Что происходит?